Мне бы абсолютно не хотелось доказывать, что я какая-то не такая русская. Я бы так сказала, нам не оставили выбора. Хотелось верить, что мы вернемся в Питер пораньше, чем мы можем. В Турции я приехала, и я почувствовала себя здесь дома. Билеты в Батуми, например, стоили 250 тысяч рублей. Как бы так не сказать. В общем, жизнь нам там не понравилась. Россия объявлена частичная мобилизация. Почему принято такое решение? Привет, зритель! Меня зовут Мария Лядова, и это мой проект о релокации в Турцию. На протяжении нескольких связанных роликов мы поговорим с эмигрантами первой волны. Поговорим о том, как они эмигрировали в Турцию, как принимали это решение, почему выбрали именно турецкий город Измир, в котором я сейчас нахожусь. Поговорим о том, как они арендовали жилье, как получали вид на жительство. Также расскажу о своем собственном опыте эмиграции в Турцию и раскрою несколько тонкостей открытия иностранных счетов за границей. Для этого я специально проконсультировалась с юристом. И, внимание, дисклеймер. Это видео не призыв к релокации. Вы вправе решать сами, где вы хотите жить и хотите ли вы уезжать за границу. Этот проект создан лишь для того, чтобы аккумулировать релокационный опыт наших сограждан, и в том числе мой. Уверена, что эти видео будут полезны особенно для тех, кто только собирается уезжать. Поддержите нас своими комментариями и лайками, а мы начинаем. Как вы приняли решение уехать? На самом деле, я уже достаточно давно планировала уехать из России, просто, это все не так спонтанно представлялось, так скажем. Но 24 февраля у меня не осталось никаких сомнений, я купила билеты уже где-то 25-26 числа, изначально на 9 марта, но это была Победа, которая отменила рейс, и еще до этого я на всякий случай перестраховалась, купила билеты на 11 марта до Стамбула. Собственно, на этом рейсе мы с мамой и двумя кошками сюда улетели. Я думаю, что мы решили 24 числа. Это было негласное решение. Мы обсуждали разные варианты. После этого думали еще несколько дней. И 5 марта мы улетели в Баку, в Азербайджан. Началась война, и мы никогда не хотели покидать родину, все было отлично, мы путешествовали, и это было супер классно, у нас была престижная работа, деньги, классная квартира, машина. Началась война, поняли, что мы не можем оставаться в стране, подорвались сразу, мысли о мобилизации у меня были, что типа она наступит завтра. Я бы так сказала, нам не оставили выбора, как это модно говорить. Мы сели в машину со своей собакой, собрали манатки и поехали в Грузию. Как бы так не сказать. В общем, жизнь нам там не понравилась. С Грузией все прекрасно, мне нравится туда приезжать как турист, но жить очень не зашло, плюс был март, ужасная погода, и все как-то давило. А ты смотришь на друзей, которые уехали в Турцию, у них все так круто. И, в общем, ФОМа победила, мы сели в тачку и двинули в Турцию из Батуми. Решение принималось, если честно, спонтанно. После событий конца февраля у меня поступило предложение от работодателя по релокации, а я находился в несколько смятенном состоянии сам. Я понял, что одно и другое накладывается друг на друга, и действительно мне, пожалуй, стоит уехать. И я изначально хотел поехать в Грузию, где я был как раз буквально за 2 недели до того, но билеты в Батуми, например, в тот момент, когда я их стал выбирать, стоили 250 тысяч рублей. На этом всем фоне я понял, что в Грузию очень сложно мне попасть, по крайней мере, напрямую. Я стал искать другие варианты, и Турция была доступным. Я был за год до этого в Турции, это было такое время февраль. Не скажу, что я был супер очарован, там шел снег в Стамбуле. Тем не менее, я принял решение полететь в Турцию и взял прямой билет из Питера в Стамбул на 8 марта. Почему выбрали именно Турцию? Насколько я знаю, у Турции все-таки одни из самых таких лояльных условий и по получению ВНЖ, и по всему. Я занималась социальными танцами достаточно долго, и у меня прям буквально недавно приятельница с танцев переехала в Турцию, рассказала, как она легко получила ВНЖ, правда, она переехала в Анталию, и мне еще, конечно, хотелось такого положительного отношения к себе, потому что, оно наблюдается далеко не во всех открытых для россиян стран, то есть мне бы абсолютно не хотелось доказывать, что я какая-то не такая русская, мне просто хотелось жить. Финальной точкой будет Турция, мы решили уже в Азербайджане. Мы выбрали Азербайджан, потому что нам нужно было какая-то безопасная зона, в которой можно было подумать, что будем делать дальше. Мы выбрали Турцию после того, как у нас перестали работать карты. Мы знали, что карта МИР может работать в Турции,
поэтому через неделю мы уже были в Турции. Но при этом, насколько мне известно, вы продолжительное количество времени думали, что вы не останетесь в Турции. Почему вы приняли решение все-таки остаться? Я внутренне так ощущала, что мне будет спокойнее, наверное, эмоционально воспринимать Турцию как такую зону удаленную, опять-таки, да, где мы наблюдаем за ситуацией. Ну, по-честному, надеялась, хотелось верить, что мы вернемся в Питер пораньше, чем мы можем вернуться. И рассматривали тоже разные варианты после того, куда можно поехать после Турции. То есть, например, мы там и Сербию рассматривали, да, зная там особенности визового режима, вот. Но потом поняли, что Турция, наверное, самая удобная в этом плане страна, в плане и финансов, и в плане получения ВНЖ, там, условно-туристической визы. Вот, и начали склоняться к Турции, ну и у нас появилась приятная комьюнити здесь, что тоже, конечно, в эмиграции очень помогает и принимать решения. Чтобы засесть на обозримое будущее, прекрасный климат, соотношение цена-качество, легкая легализация, хорошие дороги. Ну, реально, вот цена-качество, что-то типа того. И, да, возможность быстренько доехать на тачке, потому что мы ехали на тачке из-за собаки, его нельзя сдать в багаж, он очень нервный, то есть мы бы легко полетели куда-нибудь, но... А какие основные плюсы были между выбором прям Грузии и Турция, кроме там друзей? Цена, потому что в Грузии ты ешь странные... У меня есть этот анекдот самопридуманный про то, что грузины летом едут в зимнюю Россию, спускаются в Диксон где-нибудь в Купчино, покупают там томаты и продают их у себя в 2 раза дороже. То есть поразительное соотношение цен, то есть ты ждешь от такой страны в таком чудесном климате каких-то овощей, чего-то. Плюс я не ем мясо и стараюсь не есть углеводы, и, короче, а там ты начинаешь пересаживаться на лаваш. Турция просто была из того, что можно было сделать просто, сравнительно бюджетно, оказалась она самым верным, самым удобным, и я принял такое решение. Не жалеете о своем выборе? Мне здесь максимально комфортно, вообще очень-очень по многим параметрам, но на самом деле есть такая еще вещь, как вот какое-то место силы, наверное. То есть есть какие-то эмоции, да, есть какое-то вот внутреннее состояние, которое не сильно, ну, как-то не сильно можно рационально объяснить. То есть меня там часто спрашивали, почему ты там уехала из Америки. У меня вот никогда не возникало желания именно в Америке, например, или там даже в Китае в том же самом остаться жить, потому что мне там просто некомфортно. А в Турции я приехала, и я почувствовала себя здесь дома. Просто практически сразу. Вот это как... Ну, наверное, самое ближайшее ощущение, это вот как, когда приходишь домой после долгого тяжелого дня, садишься на диван, берешь кошку на колени, надеваешь кардиган, да, или какой-то там плед накидываешь, и такой, я дома. Вот именно так же я себя почувствовала в Измире, именно в Измире, потому что первые 2 недели я жила в Стамбуле, такого ощущения там не было. Нет, не жалеем, потому что здесь сложилось множество характеристик, по которым мы остались. Я думаю, что здесь в целом недорого, особенно в Измире. Также у нас была возможность сравнить, мы были в Стамбуле и в Черногории. Как раз таки мы думали насчет Черногории и Сербии вначале и поняли, что нам комфортнее всего в Измире, потому что это довольно большой город. Нам, наверное, некомфортно жить в маленьких городах на долгосрочную перспективу. Ну, из того, что мы успели за полгода понять про Турцию и наблюдаем за чужим опытом, Армения, Казахстан, вот я имею в виду безвизовые, да, доступные страны, ну, нет, точно не жалеем. Начну с последнего пункта. Я не жалею, я Турции очень благодарен от всего сердца, действительно, потому что Турция меня приняла, и я в ней почувствовал себя очень комфортно и абсолютно об этом не жалею. Однако не все те, кто приехал в Турцию, решили здесь остаться. Давайте поговорим с девушкой, которая уехала из Турции в Грузию, и выясним, почему. Насколько мне известно, вы пробыли в Турции около 3 месяцев, а после уехали в Грузию. Почему? Для того, чтобы проживать в дальнейшем в Турции, нужно получить ВНЖ, что на тот момент нам казалось очень сложной задачей, потому что ресурсов для составления алиби о том, что мы будем классными путешественниками, особо не было, ни учебы, ни работы, ни каких-либо медицинских показаний также не было. В Грузии безвизовый режим длится год,
Причем, если ты выезжаешь на один день из страны, ты его обнуляешь. Поэтому было принято решение приехать в Грузию, как в место, куда попасть легче всего было на тот момент. Почему мы выбрали именно Турцию? Нам нужна была страна, куда можно было бы улететь без визы. И получается, что из доступных вариантов у нас была Турция, Грузия, Армения, Азербайджан и Сербия. И еще Черногория. Турцию мы выбрали потому, что мы были до этого в этой стране, а также она оказалась наиболее экономически развитой из всех возможных и доступных для нас на тот момент вариантов. Также Грузия нам не совсем подходила из-за того, что там довольно проблематично легализоваться, не открывая ИП. А для нас это было категорически важно, потому что мы любим получать, например, туристические шенгены, а для того, чтобы их получить, необходимо подаваться именно из той страны, в которой вы постоянно проживаете, либо у вас есть право на постоянное проживание в ней. Соответственно, проживая в Грузии по безвизовому режиму, вы не имеете права подавать на туристический шенген в страны Евросоюза. И это было для нас проблемой, поэтому это был +1 в пользу Турции. Не жалеем ли мы о том, что выбрали именно Турцию? Сказать по правде, первый месяц мы долго метались и не могли понять, что нам делать дальше. В процессе стало ясно, что дальнейшая релокация в страны первого мира займет значительное время, и было бы логичнее получить хоть какую-то легализацию в стране пребывания, чтобы совершенно спокойно заниматься документами, искать офферы и так далее. Поэтому мы решили осесть в Турции и получили здесь вид на жительство. Мне кажется, что Турция — это очень доброжелательно настроенная страна по отношению к мигрантам, в том числе из России. Она дает великолепную возможность легализоваться здесь, перевести дух и пожить у моря. И, признаться честно, я очень благодарна Турции, что она дает такие возможности. Напоследок хочу сказать одно. Не бойтесь выбирать страну по своим потребностям. Да, некоторые варианты будут казаться очень сложными, но помните, ничего не делается за один день. Процесс релокации декомпозируется на шаги, выполнение которых занимает от нескольких недель до нескольких месяцев. Если вы ощущаете потребность в шенгенских визах, выбирайте ту страну, где вы сможете официально легализоваться. Если вы не знаете иностранных языков и не планируете их изучать в будущем, то выбирайте те страны, в которых говорят в том числе на русском языке. Нет загранпаспорта? Тоже не беда. Выбирайте страну, куда можно въехать по российскому паспорту. В следующем выпуске мы поговорим с релокантами о том, почему они выбрали именно Измир. Подпишитесь, если не хотите его пропустить. И, пожалуйста, отправьте это видео тем, кому оно может быть прямо сейчас полезным. До новых встреч!